Сейчас догорит и упадет. Каких усилий это стоило, а? Вера, как этот. Давайте от дыма отойдем. Белая горячка. Нет, так-то классно делить. Какие молодцы. Ой, все без них получилось. Да ладно. Мы все внесли свои доли, да? Ну что вы встали стойку смирно? А ты видео, что ли, снимаешь? Да блин! Идиоты! Аня. Че, можно прыгать? Смотри. Давай. Аня, давай снимай. Волосы собери только. И лосина сними. Ну все, побежали. Уходи! Валера, давай. Опс! Горячо. Ну давай, кто самый смелый, ёпсель-мушки. Кто с армии вернулся в конце концов? Давай меня рядом с креслом. Настя, садись. Тогда не боюсь. Не, у меня тапки-то стопудово. Смотрите, вон фонарик живой. Фонарик. Зелененький, красивенький. Да не разваливай. Удлиняй его, удлиняй. Бегай, давайте. Бегаем. Ой! Пиздец, ну что сейчас будем делать, а? Трава горит. Теперь можно вот так вот перепрыгнуть. Не, Нет, его поперек, а не вдоль. ну я еще в тапочках, они у меня по-любому туда упадут. Босиком. Лосинки быстро сгорят. Сделай поменьше. Что значит сделай его поменьше? Ну давай. Давай, Алла Бэтмен. Настя, давай, твои журналистские Алла способности. Я, пожалуй, отойду. Дима, давай я режиссер, ты Умирающего. ты ведущий. Добрый день, добрый вечер, точнее, мы берем репортаж на месте дачи Дунайка, учитель, мне крутит у виска Валера. Сегодня мы поприветствуйте. встречаем Колю из армии. Коля, расскажите ваши впечатления о братске. Братки. Давай, Скинь не её. надо мне тут Толкни своих ее просто в костер. пафос. и всё. Молча, просто так. Папа, все такое. И мы будем снимать новую рубрику. Ваши чувства. Плохо, да? Не на камеру. А то расплачешься. Что, Ладно, бежать как собрался? у вас дела? Как костер, Снимай, как сейчас фонарь? будет опасный трюк. Ой, ну ладно, Отпусти момент. продолжим попозже. Может не так, тут огонь-то это. Мне больше. кажется, у тебя- Вот так вот лучше. И это был Валерий Низовой. Та-дам! Кто дальше? Давай, спой Без песню. фамилии, давай, без фамилии. Давай, прыгай. Не, давай с А, тобой. давай следом. Давай вместе, давай вдвоечком. Ты мне толкнешь. Пока я первый. А говорят же, если через костер перепрыгнешь, знаешь, очистился. Пойду очистить. А еще если нырнешь, тоже очистишься. А потом через костер Особенно прыгнешь. А это очистишься. вообще вдвойне А просто. если загоришься, На 2 то года пипец. Это ты самый чистый на свете. Просто святой. Как ты так прыгнул? Я споткнусь! Давай друг другу навстречу так. Да. Посредине костра просто. Я почему-то не удивлен, что это в голову пришло именно тебе. Промолчу. Если не везет просто. Если что, здесь. Если что, я здесь Давай на арки ко мне. А, побольше разбегу возьми. Давай, раз, два, три, давай. Я тебя подожди. Ты еще это. Низкий старт, высокий. Там такого не было. Давай, прыгай. Все, тихо. Раз, два, побежал. Да не, да не сгорят, Алла. Я буду Мне даже вон волосы на ногах не попалили. Ладно, надо. Ой. прыгай не там, где высокий огонь. Я тоже хочу. Не, хотя можешь. Чувствую, что хорошо это не закончится. Вообще прыгнула сбоку где-то. Давай посередине. Я тебя жду, я Бензина подлил такой. под ноги. На Настю, на Настю. Ну все, я давай подальше отойду. Все, я отойду. Кристия, давай! Тебя не видно, быстрее появись в кадре. Молодец. А ладно, все, прыгай, не буду.
Что так? Ну я почти смогла. Кто еще? Кто еще? Маша, давай очищайся. Ага. Коля не прыгнул ковля. Я? Ну ладно. Камерой. Ну давай, раз, два, беги. Подождите, я сейчас настрою. Вы все здесь? Вы все со мной? Аня! Не прыгнула, молодец. Выпала Аня. Что выпало? Нечего прыгать. Телефон выпал в этот, да? Костер. Да, можно уже ползком переходить. Полоса препятствий. Так, продолжим репортаж. На связи. Следующий, смотри. Да все, давай. А, блин. Да давай прыгай, тут падаю. Максим. Если что, Кто следующий? Ну, нет, он маленький, он не перепрыгнет. Да слишком долго видеосъемка. Растаяла? Опасно. И на этом наш репортаж окончен. все пропустила. Ты пропустила? Кого? Жок. Мася, ты прыгнул? Повтор. Повтор. Не успели снять. Страхуй, страхуй. Да уходи, Валера. Молодца! Пешком, кажется, перейду. Ну давай. Ну все уже неинтересно. Давай, йога. Бесполезно. Ноги, тут Нет, волосы туда на я ногах повалю. идет. Волосы на ногах сожгут. Что вы? Когда прыгну, слышал? У тебя два щелчка. Нелька тут ждет целый вечер игры. Что вы за игру там обещали? Третий лишний или что? Мы собираем лишний, где родители? Давайте позовем их. И ремень надо. Давайте позовем их. Давайте, родители. Давайте покричим. Попрыгали. Давайте покричим. мы, да. Родители. Шалош. Они придут только с Давай. ремнем. Давай. Ты так не умеешь. Да блин, уже костер закончился. А, Неля будет прыгать. Тихо смотри, малой дров заготовил, там сидит в засаде. Настя, ты первая на очередь. Давай, Неля. Неля. Посади меня на плечи. Брось в костер. Хотя мы с тобой сможем, интересно, вместе? Кто там еще? Это, я не поняла. Ну давай. Привет. Раз, два, три. Привет. Блин, не успела. Что хоть предупреждаете? Да я не. Домашний. Там только между ног горячо. Согреешься, чтобы ничего не сгорит. Да я не замерзла. Там нечему гореть так-то. Ой, это не отрыв. Да все, что? Ну да. Давай, Мария. Давай, даже светлее как будто стало. Ну. Светлее стало. Что-то, слушай, он разгорается. Нет, все нормально. Все окей. Что этого, когда он потухнет? Да беги уже. Ты уже через угли собралась прыгать? Сбоку прыгай. Да, конечно. А, молодец. Мамочки. Ой. Ну все, хватит. Что ты сказала? Первая кроссовка топтала. Кроссовка. Твоя кроссовка? Какая моя кроссовка я топтала. Зачем? Моя, твоя. Куда пошла? Ну что, кто еще? Давайте в дохлую кошку поиграем. Да какая дохлая кошка, пойдемте. Это что? Надо родителей позвать. Позвоните кто-нибудь. Ой, там кто-то идет уже. Ой, мам! Это Тетя Таня, прыгай через костер к нам. Не. Через костер. Я уже прыгал. Макс, давай через костер. Да ну нахер, он только потушила, блядь. Здрасте. Я смотрю, вот тут ржет. Ну все прыгаем через
Все, костер, прыгаем. Ну что, давайте дальше. Кто следующий? Нелька, все, да? Илья, давай. Я Оля еще не прыгал. Вот так, через такой ты точно прыгнешь. Какие комары? Да тут прыгаем, комаров. Почему он, смотри. Глаза светят. Пойдем позовем. Давану с температурой. Не проще позвонить кому-нибудь? Пойдем? Иди, Миша, прыгай. Ой, здрасте. Один здоровый человек. Где? Какое писано? Ты что так не подходился? Фу, не модный. А сколько она уже идет? Там тебя не слышно, да? Почему? А, это новое видео. А, ты снимаешь, да? Ты спать пошла. Кого? Время уже Закрой много. глаза. Ну. Мы тебе предупредили. Дура, Открытыми глазами буду спать. Кто-то тебе не поможет. Ты зато все увидишь. Ну ладно. Камеру поставлю рядом. Суд на вас подам. Ну а что? Что, мы тебя не заметили? Кого? О чем печаль, о чем тоска? Не надо, не хочу, правда. Ну что такие все грустные? Не грустно, серьезно. Не говори. Еще что-то про малолеток парил. Кто-то крякает. А, ты крякаешь.